Рыжак Олег Анатольевич, заведующий отделением трансплантации костного мозга Центра детской онкогематологии и трансплантации костного мозга Национальной детской больницы Ахмадит. Владимир Владимирович Путин, как специалист тебе говорю, срочно обратись к врачу по месту жительства. Может быть, еще не поздно начать принимать таблетки. Меня зовут Наталья Киев. Мы, врачи, давали клятву защищать жизнь человека. Я против войны. Моя страна – это моя семья. Я против войны. Меня зовут Яна. Я крайне мирный человек. Но я категорически против войны, потому что никого ближе, чем родные братья и сестры, которые рассеяны по всей Украине и которые в России тоже проживают, что это просто недопустимые вещи. Я старшая медсестра отделения трансплантации костного мозга. Я против того, чтобы наших детей посылали на войну. Я Лисица Александр Владимирович. Работаю детским гематологом в городе Киеве. Закончил медуниверситет в городе Симферополе. Политическая ситуация в стране, которая может привести к войне в РК-Крым, меня в крайней степени не удовлетворяет. Я против войны. Меня зовут Оксана. Я работаю врачом. Родилась в России. Большую половину сознательной жизни провела на Украине. Для меня Украина ⁇ это мой родной дом. И я против войны, против того, что Россия хочет подавить. Україна. Меня зовут Єлена, я із міста Запоріжжя. Я лечуся в цій больнице. Я проти війни. Я Рябчук Світлана. Я і вся наша сім'я. Ми проти війни. Ми не хочемо, щоб була війна. Ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб наші дітки лікувалися, щоб усе в нас було добре. Мене зовут Світлана, я медсестра відділення трансплантації постійного мускула. Я протестую против насилия. Я вообще против войны. Я Степа Владимирович. Я працюю в Киеве. Я лекарь. Я западная Захидной Я против войны. Меня зовут Сазонова Аня. Я из города Луганска. И я против войны. Я Катя. Я против того, что у нас творится в Украине, чтобы начиналась эта война. Я Климовський Роман, я за Львова, я проти війни. Здравствуйте, меня зовут Львовский Вадим, я из западной Украины, из города Кам'янець-Подольский. Мы против войны, мы против отдележки Крима и Востока, мы за то, чтобы Украина была единственной и целой. Я Заріна, я живу в Києві, я против войны. Я Татьяна, сестра з Києва, я против войны. Меня зовут Игорь Кирієв, я врач арфозіолог ідею трансплантації по своєму вузку. Так і всі мої колеги, я побуковую, що не агрессией против нашей страны. Я категорічно проти війни. Чуша Кіра, ми з Воїні. Ми лікуємося тут в відділенні і ми ну, проти того всього, що нас робиться в країні. Ми проти війни, ми хочемо, щоб все було мир і злабута. Мене звати Андрій, я маленькою залишився. И я против